большое спасибо за поддержку, за ваши добрые слова, за комментарии, за большое количество лайков под последним видео. Я знаю, почему они там. И еще раз спасибо вам огромное за то, что вы решили меня поддержать. Это было очень неожиданно и очень приятно. Спасибо большое всем. Мне правда очень это согрело душу во всех отношениях. Такая ваша реакция и поддержка меня. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо вам огромное. Давайте начнем отдыхать. Привет! Я очень рада видеть тебя на своем канале. Сегодня мы просто поболтаем. Я буду тебе что-нибудь говорить, а ты закрывай глазки, слушай и засыпай. Не обязательно смотреть это видео, можно просто слушать. В общем, выбор остается за тобой. Я буду говорить что-нибудь осеннее и иногда буду включать какие-нибудь триггеры звуковые. Ладно. Я очень-очень-очень-очень люблю осень. Очень сильно. Это мое любимое время года. Я обожаю осень. Я знаю, что многие не любят осень и аргументируют это тем, что осенью плохое настроение, грусть, печаль, тоска. Это время депрессии и несбывшихся надежд. Многие ассоциируют это время года с расставаниями, приводят примеры несчастной любви. Но это все, знаете, осенний романтизм и не более того. В любое время года люди расстаются, и в любое время года встречают свою любовь, не так ли? И абсолютно на это не влияет температура воздуха за бортом. Многие любят звуки расчески. Я сейчас постучу по ней. Закрывай глазки. Пусть тебя не одолевают никакие плохие мысли, осенние мысли. Осень — это прекрасно. У меня тут такой единорожек по ночному небу скачет.
Осень — это отличная пора для творчества. И разобраться в своих мыслях. Знаешь, я тебе хочу рассказать, что я раньше все время мечтала такое сделать. Когда осень, листопад и очень-очень много листьев под ногами, я представляла, как я сижу на такой скамейке, читаю книгу, и у меня лист кленовый, обязательно красный вместо закладки. На улице должно быть обязательно пасмурно, и вот-вот начнется дождь. А я сижу и никуда не тороплюсь, и все равно продолжаю читать книгу. Да. А еще мне нравилось, я осенью очень любила уходить в какой-нибудь малопроходимый, малолюдный парк или аллею. Мне очень нравятся аллеи, особенно осенние и зимние. И, например, писать стихи или записывать какие-то свои мысли. Поэтому для меня осень ассоциируется с подъемом, таким вдохновением для творчества у людей, которые к этому склонны или любят этим заниматься. И она совершенно у меня не ассоциируется с какой-то хандрой. Наоборот, я бы даже сказала, что осенью я оживаю, и у меня появляется, как открывается второе дыхание, что ли. Я чувствую себя спокойно, защищенно, комфортно. Чего не скажешь о летнем времени года, потому что летом у меня постоянно какой-то, знаете, уровень тревоги повышенный. Да. Так что вот так, я не знаю, любишь ли осень ты, пиши в комментариях. Будет интересно очень узнать. Это действительно очень-очень интересно. И раз уж мы заговорили о творчестве, то такой триггер — книга. Книга — это старая книга сказок, русских народных сказок. Как будто дождик по подоконнику моросит. Я люблю дождь, я обожаю дождь. Я сейчас вспомнила, что в школе часто вот эта часть учебников была узорами украшена разными. И очень-очень сильно ругались учителя, что портят книги. Давай полистаем.
что не любишь. Я еще помню с детства очень много было картин. В школе показывали картины. Постоянно